Валя трошки пронарядилась, потому что мы едем в Чатанугу! Я своей семье уже две недели рассказываю. Я поеду в Чатанугу. Всем рассказываю, всем рассказываю. Мне смешно название. А это просто... А Стивен говорит, что это популярный город. Гости к Стивенным друзьям. 37 лет я их знаю. Значит, семейная пара детей девочка уже живет отдельно, а те двое исчезнули. Они нас пригласили в гости, а Степа знает, что его, что ее друзей зовут. Значит, если перевести на наши э, имена Юля и денису так если. Конечно же, Валя сделала свой знаменитый тирамису. Мы купили две бутылки вина и вот за еды. Но мы сегодня не вернемся. Заедем сейчас полпятого. Пол Четвертого, пол п'ятого? полпятого, п'ятого. Туда десь їхати часа полтора. Ну, там посадим часика два-три. І додому приїдемо ну, поздно вечора. Такий план. Едем в люди. Заїду и дивлюся. Каца Марика красивая, девочки. Що хочеш есть? Горы, густые леса. пустыни. И все по-своему красиво. И когда приехала в Америку, ну, когда первый раз мы на сюда привез, мы приехали в штат Вашингтон. И мы вот это проезжали, вот этот штат и Вашингтон, Ори... Орегон. Вашингтон, Орегон. Орегон. Орегон, нет. И там так было тоже красиво. Девки, я, я не могу это... Вот, воспоминания вдарить. Этот штат Вашингтон такой красивый. Орегон вообще офигенный. Ну, такие какие-то они малонаселенные. Мы такие едем, едем. Я там и городу не бачила. Сейчас будут местные мне писать. А у нас там все есть. Мы живем. Да я ж не кажу. Ну, очень красивый. Деревья. Я с этим телефоном не могла его в это. А, а мы приехали, а мой телефон не работал. Мой телефон украинский. не приймав американські сим карти І ми в тому штаті Вашингтон, місті Сіетл, Стівен, сіті Сіетл, it's state of Washington. Washington, так. Yeah. Щоб не айта. Ми зайшли одразу в магазин, мене Стівен завів, і ми и яка там классная камера, ну я пинипа с этого шарпачка там такими все это сына сына до а сын мне не свои телефоны, ну я все, а цей вообще то красиво снимал, да я сейчас могу сравнить, сказать, что э, этот Apple тут камера намного телефоном, боже, снимала те красоты. У меня это, телефон с рук не, вылазил. не вилазив. Ну, благо, что батарея новая. Он не так это, быстро, как, допустим, сейчас у меня. Орегон вообще покорил. Это капец, такой красивый. Представляете? А потом меня зовут, а потом мы проезжали Калифорнию. А там по-своему. Я была в шоке, насколько красива Америка. Я не говорю, что Украина Украина очень красива, но просто Америка разнообразная, настолько разная. Ты можешь побачить все, что ты хочешь. Разные проявы природы. И привез еще и в Неваду, а там, а там по-своему прикольно. Ну, жарко, понятно, если отдельно, но если смотреть с окна автомобиля, там по-своему прикольно. Красиво, вот эти скалистые горы. Я была в, этом, в захвате вида Америки, если честно. А что мне еще, знаете, больше вот так вот прямо, прямо запомнилось, так, американцы любят вот так среди дороги повесить свой американский флаг. И так высоко повесят, и такого большого он размера, и ты так проезжаешь, и такое величие чувствуешь. Ничего. Он так развивается на ветру. Приехала ну, украинка. Умерика". А, еще меня что впечатлило, ну аэропорт, так, что там мы, мы такие ехали. А, ну как только бы выехали на трассу, у так вот прям вообще ротяку раздявала. А такие широкие дороги. И так все, блин, как-то так все масштабно. Масштабно вот это вот широких дорог, вот эти мосты вверх-вниз. А вот эти знаки, ну они же не такие. У нас синие знаки, а тут зеленые на, на иностранный мови знак уже красиво смотрите там горы а тут леса проезжаем по сторонам леса тут лес и тут лес а впереди горы Я поняла это что-то она так близко до кордону Считается, ну, приехали. Такая улица. Ну, солнце сильное. Не могу снять. Баб... Это солнце мешает. Ну, тут так прикольненько. 8409. Старые дома. 84 9 8049 8010 oh, This is them. The destination is on your right. Arrived. Right. Ah, все, дом ихний. Какой дворец красивый чудцы короче не поняла ой супер. такая хатка маленькая красивая <клес> все приехала